Представьте, что вы наконец-то проспали всю ночь, ни разу не встав в туалет. Утром в зеркале нет привычных отеков и мешков. Под глазами, а в пояснице появилась давно забытая легкость. Звучит как несбыточная мечта. Но еще в 1967 году старая врачебная школа знала секрет, как добиться именно такого. Состояние без горстей, таблеток и дорогостоящих процедур. Сегодня мы привыкли заглушать сигналы тела, но почки — это молчаливые труженики. Они терпят годами. Однако, когда этот фильтр забивается, организм начинает буквально тонуть в продуктах распада. Отсюда и бесконечные ночные пробуждения, и хроническая усталость, и необъяснимые скачки давления. Мы часто списываем это на возраст, но опытные специалисты прошлого знали. Дело не в годах, а в чистоте системы. Я поделюсь с вами методом, который бережно хранили в записях натуропатов и старых медицинских справочниках. Это рецепт, который работает на глубоком уровне, заставляя почки, образно говоря, промываться до скрипа. Мы не будем использовать никакой агрессивной химии, только то, что дала нам природа и что было проверено десятилетиями практики. Вы узнаете, как простая, но грамотная схема действий способна перезапустить вашу выделительную систему и вернуть спокойный сон. Готовы узнать, что скрывали старые архивы? Слушайте внимательно, ведь это знание может стать поворотным моментом для вашего здоровья. Друзья, а какая утренняя привычка помогает вам быстрее проснуться? Напишите в комментариях. Слово «вода». Если вы пьете теплую воду, слово «зарядка», слово «вода». Если вы пьете теплую воду, если делаете упражнения или слово «душ», и, пожалуйста, поддержите это видео лайком прямо сейчас. Это лучший сигнал для нас продолжать искать такие редкие и полезные рецепты. Давайте разберемся, что на самом деле происходит внутри вас. Многие ошибочно полагают, что частые ночные походы в туалет — это лишь проблема слабого мочевого пузыря или неизбежная возрастная норма, но на самом деле это крик о помощи от ваших почек. Представьте их как уникальный, сложнейший природный фильтр, состоящий из миллионов микроскопических мембран. В идеально здоровом состоянии этот фильтр работает безупречно. Он тщательно отбирает из крови токсины для вывода, а полезные вещества и нужную влагу возвращает обратно в организм. Однако со временем из-за современного питания, обилия скрытой соли, лекарств и некачественной воды эти тончайшие мембраны начинают, грубо говоря, заиливаться, накапливаются слизь, песок и солевые отложения. Что происходит дальше? Почка теряет свою главную суперсилу — способность концентрировать мочу. Вместо того, чтобы выводить вредные вещества в малом, концентрированном объеме, ослабленный орган вынужден прогонять через себя огромные литры воды, чтобы хоть как-то вымыть токсины. Эффективность падает, а объем выделяемой жидкости растет. И вот почему это случается именно ночью, днем, когда вы находитесь в вертикальном положении, в движении или стрессе, кровоток в почках часто затруднен, орган работает в полсилы, накапливая долги по очистке, но как только вы ложитесь в постель, тело расслабляется, кровоснабжение улучшается, и почки начинают авральную работу, пытаясь наверстать упущенное за день. Они буквально будят вас раз за разом, заставляя избавляться от того, что не смогли переработать раньше. Если этот процесс не наладить, токсины начнут отравлять суставы и сосуды. Но хорошая новость в том, что этот фильтр можно аккуратно промыть, вернув ему заводские настройки. А теперь перейдем к главному, к той самой методике, которая в 60-е годы считалась золотым стандартом — натуропатии. Секрет кроется в продукте, который вы, скорее всего, видите в магазине каждый день, но проходите мимо. Это обычное солнечное пшено. Да, именно эта простая крупа, но не спешите переключаться, думая, что вы все знаете. Дело не в том, чтобы просто сварить кашу. Секрет заключается в особом способе экстракции целебных веществ, который превращает обычное зерно в мощный сорбент для почечных солей. В справочниках по лечебному питанию того времени пшено называли санитаром почек. В его составе есть уникальные полисахариды и кварцетин, которые работают как мягкая губка. Они связывают продукты распада и, что самое важное, помогают менять кислотность среды, растворяя мелкий песок и слизь. Записывайте или запоминайте пошаговый рецепт.
Здесь важна каждая деталь, потому что нарушение технологии сводит эффект к нулю. Первый этап — это выбор и подготовка. Вам понадобится 1 стакан пшена. Выбирайте крупу ярко-желтого цвета, не бледную. Бледное зерно старое, в нем почти нет пользы. Первое, что нужно сделать — тщательно промыть зерна прохладной водой. Не ленитесь. Сделайте это 3 или 4 раза, пока стекающая вода не станет абсолютно прозрачной. Так мы убираем пыль и муку, которые нам не нужны. Второй этап — пробуждения зерна. Высыпаем наш промытый стакан пшена в чистую, 3-литровую, стеклянную банку. Теперь заливаем его крутым кипятком. Вам понадобится примерно 2 спону или 3 горячей воды. Накрываем банку плотной крышкой. А теперь, внимание, секрет старой школы. Банку нужно укутать в теплое одеяло или толстое махровое полотенце и оставить настаиваться ровно на 1 сутки в темном месте. За это время зерно распарится и отдаст в воде ту самую целебную силу, что вы увидите через 24 часа. Вода в банке станет похожей на молоко, белой и немного густой. Это и есть ваше лекарство. Саму крупу можно потом использовать для готовки. Она не опасна, но вся лечебная сила ушла в эту белую жидкость. Как принимать этот настой? Схема простая, но строгая. Эту белую взвесь нужно пить в течение дня. Нет жестких ограничений по времени, до еды или после. Главное правило — пить дробно. Не стаканами залпом, а небольшими глотками каждые 1,5 часа. Вы должны выпить весь этот объем от 1 до 2 стаканов жидкости в течение светового дня. Есть и второй пресс-метод, который применяли при острых болях или когда нужно было действовать быстро. Если у вас нет суток на ожидание, сделайте так. Полстакана промытого пшена залейте 1 стаканом воды комнатной температуры. А теперь самое важное. В течение 7 или 10 минут вы должны энергично мять пшено руками прямо в воде или очень сильно трясти закрытую банку. Вы увидите, как вода белеет буквально на глазах, насыщаясь крахмалистыми соединениями и микроэлементами. Эту белесую жидкость выпивают сразу, без остатка. Курс такого очищения, согласно старым рекомендациям, составляет от 7 до 14 дней. Обычно облегчение, тот самый скрип чистоты и спокойная ночь без пробуждений наступает уже на 3-й или 4-й день. Матча может изменить цвет, стать более мутной, не пугайтесь. Это выходит застарелые соли. Это верный знак того, что процесс идет правильно. Этот метод хорош тем, что он не вымывает калий так агрессивно, как мочегонные таблетки, а работает физиологично, помогая почкам вспомнить их природную функцию. Один лишь отвар пшена способен совершить маленькое чудо — дистрейдалы. Но если вы хотите закрепить результат на годы и перестать жить с оглядкой на туалет, нужно подключить еще 2 мощных рычага — правильное топливо и механическую прокачку. Почки — да, это орган, который обожает движение и ненавидит застой. Начнем с того, что на время очищения нужно категорически убрать со стола. Враг номер 1 — это не просто соль из солоки, а скрытая соль. Колбасы, сосиски, магазинные соусы и консервы. В них содержатся консерванты, которые буквально парализуют работу почечных канальцев. Представьте, что вы пытаетесь промыть фильтр, а сверху сыпете на него цемент. Вот так действуют эти продукты. Также на эти 2 недели постарайтесь исключить наваристые мясные бульоны. В них слишком много пуринов, переработка которых требует от почек колоссальных усилий. Дайте органу отпуск. А теперь о приятном, что добавить в рацион, чтобы ускорить процесс. Есть один продукт, который в советских санаториях называли оранжевым доктором. Это тыква в любом виде, запеченная с медом в виде каши или сока. Тыква богата уникальным набором витаминов группы В и Е, но главное, она обладает мягким мочегонным эффектом, не раздражая при этом почечную ткань. Второй ваш союзник — это клюква или брусника. Эти ягоды содержат бензойную кислоту, которая работает как природный антибиотик. Если причина ваших бед скрытая, велотекущее воспаление, кислый морс, без сахара станет лучшим помощником пшенному настою. Но даже идеальное питание не сработает. На 100%, если в пояснице нет кровотока. Почки любят тепло и хорошее кровоснабжение. Я дам вам 2 упражнения из лечебной физкультуры
который можно делать даже лежа в кровати или на ковре. Они механически массируют почки и устраняют застой венозной крови. Упражнение первое. Оно может показаться забавным, но его эффективность признана десятками лет практики. Это ходьба на ягодицах. Садитесь на пол на ковер. Ноги выпрямлены перед собой, спина прямая. Руки можно согнуть в локтях. И начинайте двигаться вперед, переставляя поочередно то левую, то правую ягодицу. Пройдите так, 2-3 мер вперед, а затем назад. Делайте это упражнение по 5 минут, утром и вечером. Что происходит в этот момент? Вы создаете мягкую вибрацию и глубокий массаж всей области, малого таза и поясницы. Кровь приливает к почкам, они начинают активнее фильтровать жидкость, а метаболизм в тканях ускоряется в разы. Это упражнение буквально вытряхивает песок. Упражнение второе. Кошечка, но в очень медленном, ленивом темпе. Встаньте на четвереньки. На вдохе плавно, позвонок за позвонком, прогните спину вниз, поднимая голову. Почувствуйте приятное сжатие в пояснице. А на выдохе также медленно выгните спину дугой вверх, опуская голову, словно испуганный кот. Сделайте 15 таких циклов. Это движение работает как насос. На прогибе почки сжимаются, выдавливая венозную кровь, а на выгибании наполняются свежей артериальной кровью, богатой кислородом. Сочетание этих трех элементов пшенного настоя, тыквенно-ягодной диеты и 5-минутной гимнастики дает синергетический эффект. Вы не просто убираете симптом, вы оздоравливаете всю систему. Организм перестанет накапливать лишнюю воду про запас, отеки уйдут, а ночной сон станет крепким и непрерывным, как в молодости. Мы обязаны поговорить о безопасности, ведь доверие — это основа лечения. Народные методы — это мощная сила, но применять ее нужно с умом. Пшенный настой и активные чистки категорически не подходят тем, у кого уже диагностированы крупные камни в почках. Любое сильное мочегонное средство может сдвинуть такой камень с места и вызвать закупорку протоков. Это опасно. Также этот метод противопоказан при острой фазе воспаления, например, при остром пилонефрите, когда нужна срочная медикаментозная помощь, а не домашние отвары. С осторожностью стоит применять рецепт людям с гастритом с пониженной кислотностью. И самое главное золотое правило. Перед началом любого курса, особенно если у вас есть хронические заболевания, обязательно посоветуйтесь со своим лечащим врачом. Наша цель — бережно помочь организму, а не навредить ему. Здоровье требует мудрости. Друзья, чистые почки — это ваш билет в жизнь без отеков и бессонных ночей. Попробуйте этот проверенный временем рецепт, добавьте немного движения, и тело ответит вам благодарностью уже через пару дней. Не откладывайте заботу о себе. Если это видео было полезным, прямо сейчас подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик, чтобы первыми узнавать о забытых секретах здоровья. Обязательно поделитесь этим роликом с друзьями в социальных сетях. Возможно, этот совет кому-то сейчас жизненно необходим. Жду ваши отзывы в комментариях. Будьте здоровы и до встречи в новых выпусках.